Разрушение крепостничества в Японии. Мне как-то историю рассказывали. Какая-то ситуация, и дело, что преподаватель не пугал, а не думает. Может, если не знали, кем все-таки инфаркт случился. Это не говорит, его так. Ну, давайте, социально экономическое содержание манифеста о освобождении. Это что я говорил по прошлому. Социально-экономическое содержание манифеста. Если вам мешает, я расскажу. Здесь нужна ласковая девичья рука. Кто-нибудь разбудит девушек. Для голосования ставлю. Кто за то, чтобы разбудить? Пишем дальше. Отлично.